성경에는 구원 다음으로 많이 기록된 것이 기도라는 겁니다. И в Библии всегда упоминается очень много молитва. 그래서 성도들이 기도를 잘 모른다 그러면은 신앙생활이 되어지지 않습니다. И, например, верующие, которые не знают тайны молитвы, они терпят поражение в христианской жизни. 왜 성도들이 기도가 잘 안 될까? 그 이유를 알아야 됩니다. Мы должны знать, почему у верующих не получается молиться. 야고보서 1장 6절에 말씀하기를 В Иакова 1:6 говорится, 응답에 대한 확신이 없이 기도를 하기 때문이다 그럽니다. что молятся без уверенности в ответе. 두 번째는 야고보서 4장 3절에요. 정욕을 위해서 기도하기 때문이다라고 나옵니다. И в Якове 4:3 говорится о том, что молитва по похоти, по вожделению. 자, 그러면 기도를 잘 못하면, 모르면 어떻게 경우가 나올까 하는 거죠. И вот давайте посмотрим, если мы не будем знать молитву и тайны молитвы, какой выйдет итог. 그러니까 틀린 기도를 하는 경우가 문제입니다. Обязательно неправильная молитва приводит к нехорошим последствиям. 마태복음 6장 5절에서 사람들에게 보이려고 하는 기도가 문제라는 겁니다. Вот в Матфея 6:5 написано, что молитва, чтобы перед другими людьми покрасоваться есть. 자, 이 경우는 뭐냐면 사람에게 이제 내가 기도하는 사람이야, 믿음 좋은 사람이야, 인정받으려고 하는 기도가 문제라는 거죠. То есть это молитва, которой ты молишься, чтобы другие видели и приняли тебя, что ты действительно такой хороший верующий. 그리고 마태복음 6장 7절에서는요. В Матфея 6:7 중언부언하지 말라 이렇게 나와요. молитва без интереса, повторяющая неинтересная молитва. 쉽게 말하면 관심도 없는데 마음도 없는데 그냥 하는 기도를 말하는 겁니다. И если по-простому объяснить, это та молитва, которую просто вы говорите, даже не задумываясь, о чем вы говорите. 그리고 마태복음 6장 31절에서도 이렇게 말씀하고 있어요. И в Матфея 6:31 тоже есть о молитве, какая неправильная молитва. 의식주를 위해서 하는 기도가 문제라는 겁니다. Молитва, которая просит только еды, одежды и крова. 자, 그럼 하나님이 원하는 올바른 기도를 우리는 해야 되겠죠. И из этого следует, что мы должны молиться правильной молитвой, которую желает Бог. 마태복음 6장 5절에서 15절에는 이런 말씀이 있습니다. В Матфея 6:5 такое есть. 그 예수님께서 기도를 구체적으로 가르쳐 주신 거예요. Там Бог учит, как нужно молиться. 너희는 이렇게 기도하라 이렇게 나옵니다. Там говорится о том, ты должен молиться вот так. 그래서 여러분이 주기도문을 한번 쭉 읽어보시면 기도를 이렇게 하면 되겠구나 알 수가 있을 겁니다. И там есть молитва «Отче наш», да, в которой полностью есть направление правильной молитвы. 그리고 마태복음 6장 31절로 33절에서도 너희는 먼저 그의 나라와 의를 구하라 이렇게 말씀하고 있어요. И также второе, это Матфея 6:31-33, там говорится о том, что ищите прежде всего царство его и праведности. 마태복음 7장 7절에서 12절에도요. 구하고 찾고 두드리라 이렇게 기도하라고 말하고 있습니다. И еще одна правильная молитва в Матфея 7:12 говорится о том, что просите, ищите и стучите в этой молитве. 그리고 오늘 본문에서 예수님이 말씀하기를 시험에 들지 않도록 깨어 기도하라 이렇게 말하고 있습니다. И в нашей теме сегодняшней о том, что мы должны построить молитвенную башню и молиться. 누가복음 18장 1절로 8절에는요. 밤낮 부르짖으며 기도하라 응답이 올 때까지 이렇게 얘기하고 있습니다. И также в Писании в Библии написано о том, что бодрствуйте и молитесь, чтобы не впасть в искушение. 그러니까 응답이 올 때까지 기도하는 게 참 중요합니다. И очень важно молиться до той степени, пока не получишь ответ. 자, 그럼 응답이 정확히 뭘까요? И что такое ответ? Давайте посмотрим. 내가 원하는 것을 얻는 게 아니고 하나님이 원하는 걸 찾을 때까지입니다. Это то, что не я хочу получить, а что Бог желает через меня. 그래서 오늘 예수님도 그러잖아요. 내 원대로가 아니고 아버지 원대로 이제 응답해 주십시오. 그렇게 기도하잖아요. И поэтому мы всегда молимся, что Господь не то, что я хочу, а то, что Ты хочешь, исполни. 그러니까 여러분 하나님의 뜻이 하나님이 원하는 게 뭔지 잘 이해가 안 될 때는 그게 깨달아질 때까지 기도해야 되는 겁니다. И пока мы не поймем смысл того, что хочет от нас Бог, мы должны молиться и искать. 가정에 문제가 있잖아요. 그러면 그걸 놓고 기도할 때 이거 해결해 주세요. 이게 아닙니다. И вот, например, когда у нас есть проблемы какие-то, мы молимся, Господь, реши это или дай нам это. 그거보다 더 중요한 게 뭐냐?
왜 이 문제 하나님 뜻이 뭘까요? 이걸 기도하는 거예요. Но это не важная молитва, а важная молитва вот в этой проблеме, попросить у Бога, чтобы Он показал, что Он хочет мне показать через эту проблему. 그러니까 오늘 본문에도 예수님이 원하는 것은 이 고통을 안 받는 거라고 했잖아요. И молитва это не то, чтобы я не хочу получать страдания, поэтому буду молиться, чтобы у меня не было страданий. 그래서 우리는 이렇게 기도하거든요. 하나님 이 고통이 내게서 없어지게 해주세요. 이렇게 기도를 한단 말이에요. 예수님처럼요. И вот мы же всегда молимся, например, многие люди молятся всегда, что, о Господь, я так не хочу впадать в искушение, так не хочу трудностей, избавь меня от них. 근데 예수님은 거기서 기도를 멈춘 게 아니에요. 그러면서 그 다음에 이어서 하는 길을 그러나 아버지의 원대로 하옵소서. И также Иисус вот в основном Писании, он немножко ослабил свое сердце и сказал, убереги меня от этих страданий, но потом же он сказал, но так как ты хочешь, Бог, сделай, не по моей воле. 그러니까 여러분이 그런 기도를 응답이 올 때까지, 확신이 올 때까지, 깨달으실 때까지, 답이 올 때까지 기도해야 되는 겁니다. И поэтому нам нужно молиться до той степени, пока мы не поймем, что хочет Бог, пока не получим ответ. 응답은 어떻게 올까요? Как мы должны получить ответ? 말씀으로 오는 겁니다. Через Слово Божье. 자, 그러면 성경에 나타난 기도의 실제를 한번 우리 살펴볼까요? И давайте посмотрим истину и молитве. Что такое молитва? 야곱이라는 사람을 우리가 볼 수 있어요. Яков. Давайте поговорим о Якове. 그가 이제 약곡강에서 그가 가장 어려울 때입니다. 거기서 기도하잖아요. И вот получается реальность молитвы Якова была у реки Ябок. 그 형이 자기를 죽이러 오니까 이게 뭐 도대체 무슨 일이지? 그러면서 기도한 거거든요. И почему он тогда пришли к нему бедствия, и он не мог понять почему, и поэтому у реки молился. 뭐 처음엔 그랬겠죠. 형이 나를 죽이지 않게 해주세요. 뭐 이렇게 기도했겠죠. И Яков молился, Господь, пожалуйста, дай так, чтобы меня не убил мой брат. 근데 밤새 기도하다가 확신이 하나 온 거예요. И вот он молился до утра, но не получил ответа. 아, 이스라엘이라는 축복을 주려고 이런 사건이 있었구나. 이렇게 깨달은 거예요. И тогда Яков понял, что это неправильная молитва, а мне нужно молиться, чтобы мой народ получил благословение. 홍해 앞에서도 그 모세의 기도가 있잖아요. И также есть молитва Моисея перед Красным морем. 하나님이 오늘 하시는 걸 보라 이렇게 기도하잖아요. И он молился так, чтобы Бог сделал то, что он хочет сделать. 그러니까 하나님이 원하는 게 뭔지 이거를 찾는 게 가장 중요한 거예요. И поэтому, смотря на эти примеры, мы должны понять, что в молитве важно найти волю Божью. 한나도 처음에 기도합니다. 나에게 아들을 주세요. 이렇게 기도하죠. И вот молитва Анны, да, которая, например, могла молиться, дай мне сына. 근데 응답이 없는 거예요. И она молилась постоянно о том, что просила сына, но не приходил ответ. 계속 기도하다가 응답을 받았어요. 아, 나실이라는 응답을 주려고 하는 거구나. 이렇게 기도 응답이 온 겁니다. И потом она не сдалась, а все-таки через молитву поняла, что мне нужно молиться не то, чтобы Бог дал мне сына для меня, а чтобы как Назарей он был. 자, 여러분이 기도를 어떻게 해야 되는지 좀 딱 감이 오죠? Теперь вот смотрите, вам же пришло немножко чувство, как нужно молиться. 자, 오늘 예수님께서 가장 고통스러울 때 하신 특별한 부탁이 있습니다. И вот когда Иисус очень страдал в этом Писании в то время, он обратился с одной просьбой к ученикам. 그러니까 예수님의 인생, 그러니까 예수님의 그 생애 중에 33년 생애 중에 가장 고통스러운 상황 앞에서 지금 기도하는 거거든요. И вот за 33 года жизни Иисуса на земле, вот этот день был самый страдательный, самый скорбящий его день. 이제 십자가에서 내가 처형당한다고 하는 것을 알고 지금 있는 상황입니다. Это был день, это была ночь перед распятием Христа. 예수님의 얼마나 고통스러웠는지 오늘 표현이 이렇게 되어 있어요. И насколько он молился, насколько он страдал, насколько его была боль большая. 예수님이 이렇게 표현한 적은 이때가 처음입니다. Вот это, то, что он говорил, вот эта молитва, которую он давал Богу, это было первый раз, когда он со скорбью молился. 내 마음이 심히 고민하여 죽게 되었다. 이렇게 나와요. Получается, что в то время чувствами Иисуса была безразмерная боль. 이제 오늘 우리나라 표현을 말하면 나 죽을 것 같아. 너무 죽을 것 같을 만큼 고통스러워 이런 말이잖아요. Вот если сказать нашими современными словами, да, это было бы так, что я знал, что меня сейчас убьют, и я вот в это время бы просто приносил Богу молитву с той болью, с тем разочарованием. 그리고 36절에는 이렇게 돼 있어요. И в 36 стихе говорится. 아, 예수님은 본인이 십자가에 죽는다는 걸 이미 알고 있었던 분인데도 이렇게 표현하거든요. Он говорит о том, что он знал, что умрет в этот день. 이 잔을 내게서 옮겨 주옵소서. И он просил, чтобы Бог пронес чашу сию мимо Иисуса. 내가 이 고통 당하는 게
사실은 두렵습니다. 이런 얘기잖아요. И вот тогда он первый раз сказал о том, что Господь, я боюсь вот эту участь принять. 이게 뭐냐면 예수님은 완전한 하나님인 동시에 완전한 인간이라는 걸 말해주고 있는 거예요. Почему? Что это говорится о чем? О том, что Иисус, Он был и человеком, и духовным существом. 그러니까 신비주의자들은 뭐라고 얘기냐면 예수님은 사람의 껍데기 옷만 입고 있는 것이지 실제는 고통스럽지 않았을 것이다. 이렇게 말하는 게 신비주의자들의 얘기거든요. И вот есть некоторые люди, которые говорят о том, что Иисус, Он как бы не мог испытывать ни боли, ни скорби, ничего, потому что Он был как бы Сыном Божьим. 그걸 우리가 이제 그노시스라고 해서 영지주의자라고 하는 거거든요. 영적인 것만 가치 있다 하는 사람, 그건 아니에요. Ну, говорят многие люди, что он же духовное состояние, значит, в духовном состоянии он не мог испытывать ни боли, ни скорби, но на самом деле не так. 그러니까 오늘 이 본문을 통해 알 수 있는 게 뭐예요? 예수님은 완전한 하나님이시면서 동시에 완전한 인간이었다. Но Иисус на самом деле был абсолютным чадом, абсолютным Сыном Божьим, абсолютным духовным существом и абсолютным человеком. 그러니까 너무 지금 고통스러운 상황에 있었다는 거예요. И поэтому, как человек, он был в самом трудном, скорбящем времени. 이때 예수님이 제자들에게 한 부탁입니다. И тогда Иисус попросил учеников, у него была просьба к ученикам. 이렇게 얘기하면 34절에 너는 여기 머물러 깨어 있어라 이렇게 얘기해요. И что он сказал ученикам? Оставайтесь здесь и не спите, в 34 стихе. 38절에는요. 시험에 들지 않도록 깨어 기도해라 이렇게 나와요. И 38 стих он говорит о том, что бодрствуйте и молитесь, чтобы не впасть в искушение. 두 가지 다 얘기가 있는 거예요. То есть два есть пункта. 하나는 뭐냐면 나와 좀 함께 해달라. 이런 것이 첫 번째고요. Первое, Иисус этими словами сказал: будьте со мной, оставайтесь со мной. 두 번째는 분명히 앞으로 심각한 고통이 핍박이 올 텐데 그때를 대비하여 기도하고 있어야 돼 이 말이죠. И второе о том, что дальше в будущем придет еще больше искушений, еще больше страданий, и вот здесь вам нужно бодрствовать и молиться. 근데 제자들의 반응이 어땠습니까? А какая была реакция учеников? 자, 37절에 볼까요? 37 посмотрим стих. 돌아와 제자들을 보니 그들은 자고 있었다. 이렇게 나와요. Они не могли не спать даже и часа. 주님이 나와 함께 하고 싶다 그랬는데 관심 없어요. И когда Иисус сказал: я хочу, чтобы вы были со мной, учеников, получается, не было интереса в этом. 시험에 들지 않도록 깨어 기도해야 돼. 관심이 없어요. И не было интереса в том, чтобы бодрствовать и не впадать в искушение. 두 가지가 다 문제가 오는 거예요. Получается, вот эти два пункта они не смогли исполнить. 하나님과 함께 한다는 거, 주님과 함께 한다는 거에 관심이 없고 또 깨어 기도한다는데 이게 중요성을 못 느끼고 있는 거예요. Вот они потерпели поражение в двух вещах: то, что они не были с Иисусом, не были с Богом и не могли бодрствовать и молиться в такой час, в такой час искушения. 우리가 신앙생활하면서 가장 놓치기 쉬운 게 두 가지예요. И вот в нашей жизни есть очень такой пункт, который мы постоянно упускаем. 임마누엘에 대해서 관심이 없을 수가 있어요. Почему это называется Иммануэль? 또 하나는 내가 깨어 기도하면서 시험 들지 않도록 영적인 대비하는 것에 관심이 없을 수가 있어요. И также нет у нас интереса в том, чтобы в наших каких-то проблемах, в наших искушениях мы могли бодрствовать и молиться. 근데 주님이 이런 제자들을 보면서 뭐냐면 야, 너희들 진짜 그것도 못하냐 이렇게 야단친 건 아닙니다. И вот тогда Иисус, смотря на учеников, что они в этих двух важных пунктах терпят поражение, очень был разочарован. 38절에 이렇게 얘기하고 있어요. В 38 стихе. 시험에 들지 않게 깨어 있어 기도하라. 마음에는 원이로되 육신이 약하도다. 이렇게 나옵니다. Там написано: бодрствуйте и молитесь, чтобы не впасть в искушение. Дух бодр, плоть же немощна. 이게 뭐냐면 너희들이 깨어 기도할 만큼의 힘이 없구나 이 말이죠. И что это, да, говорится о том, что вы по плоти слабые. 여러분 우리가 힘이 없는 게 문제예요. И наша с вами проблема то, что у нас нету сил. 관심이 없는 게 아니라 있어. 근데 그 할 힘이 없는 거야. Вроде бы как будто бы у нас есть интерес, да, в духовной жизни, но нет сил. 37절에 뭐라고 얘기합니까? 한 시간도 깨어 있을 수 없느냐 이렇게 나오거든요. И в 37 стихе говорится о том, что не могли бодрствовать и 1 час даже. 얼마나 힘이 없으면요.
1시간을 깨어 있을 수 없을 정도 힘이 없는 거예요. То есть, если посмотреть, да, учеников тогда в тот скорбный день не было и часа сил, чтобы не спать. 사람이 영적인 힘이 없잖아요. 그럼 예배 1시간을 집중해 못 들어. И вот в наше время, да, это как вот в богослужении даже часа у нас нету, чтобы мы сконцентрировались и получили 그 ответы. 예배 1시간을 집중 못 해가지고 딴점 피고 졸고 이럴 수가 있다니까요. И вот у многих, да, есть такое, что во время богослужения мы можем и спать, и не концентрироваться. 마음이 없는 건 아니에요. 마음은 있어요. 아, 나도 예배 좀 성공해야지. 근데 안 돼. 이게 힘이 없는 거라. И это не говорится о том, что нету нашего сердца, да, чтобы приносить богослужение, но это говорится больше о том, что нету сил. 그때나 지금이나 비슷한가 봐요. 40절에 보니까 그들이 피곤하여 이렇게 심히 피곤했다는 거예요. И в 40 стихе говорится, глаза у них отяжелели, и они спали. 여러분 힘이 딸리면요 피곤에 잡혀버리면. И получается, вроде бы они хотели, но их глаза были тяжелыми, то есть они, получается, были очень уставшие. 재미나요. 그들의 눈이 심히 피곤했다고 나와요. И очень интересно, да, то, что у них такое выражение есть, глаза у них отяжелели. 그러니까 이게 세상에서 제일 무거운 게 눈꺼풀이라고 해서 이걸 올릴 힘이 없는 거라. И очень интересно, что да, и у нас тоже, да, когда мы слушаем слово, глаза отяжеляют, и мы можем заснуть. 자, 40절에 뭐라고 얘기하죠? И в 40 что говорится? 예수께서 무엇으로 대답할 줄을 알지 못하더라. И возвратившись, опять нашел их спящими, ибо глаза у них отяжелели, и они не знали, что ему отвечать. 다시 말하면요. Если еще раз это перефразировать, 예수님이 하시는 말씀도 잘 안 들렸다라는 거예요. получается то, что они не знали и не слышали, то есть они не слышали правильно то, что Иисус хотел через них, то, что Он хотел, чтобы они поняли. 사람이 너무 영적으로 피곤하고 지쳐 있잖아요. 그럼 뭔 말도 안 들려. Получается, когда люди, они уставшие, и когда у них духовных сил нету, они не слышат то, что нужно слышать. 41절에 예수님 이렇게 얘기합니다. И в 41 стихе Бог говорит, 예, 이제 그만 쉬라. 그리고 자라. 이렇게 나와요. Он говорит, все, уже просыпайтесь, хватит. 그 야단친다고 되는 게 아니라는 걸 알아는 거예요. Это как бы не то, что Он их осуждает. 하지마 한다고 안 되는 게 아이들 보고 공부해 그 됩니까? 그냥 쉬어라 쉬어 놀아 이렇게 하는 거예요. 왜? 안 되는 힘이 없는 거예요. 힘이. Это говорится о том, что Иисус понял, что просто у них нету сил, чтобы находиться вместе с Ним, чтобы пребывать в молитве вместе с Ним. 참 이게 뭐냐면 우리에게 주님께서 뭔가 기대할 수 없는 정도로 약할 수가 있다라는 거예요. И это говорится о том, что у нас нету духовных сил, чтобы быть с Иисусом, чтобы побеждать вот эти искушения. 그래도 주님이 그럼 포기했냐? 포기하지 않았어요. И тогда как бы он понял, что ученики сдались. 42절이니까 일어나 함께 가자 이렇게. И 41 стих говорится, что и приходит третий раз, говорит им, вы все еще спите и почиваете. 저는 이걸 보면서 뭘 느꼈냐면 기다려주는 거구나. И получается, что это о том говорит, что Иисус ждал. 될 때까지. Ждал, пока они действительно будут бодрствовать и молиться. 되어진 날이 올 거라고 한 거죠. Он ждал, что они действительно поймут, что это действительно важный день. 그러니까 지금은 안 돼. 그러나 언젠간 될 거야. Но также, когда он увидел их спящими в третий раз, он тогда понял, что им нужно бодрствовать. 언제 됐냐? 예수님이 십자가에서 죽은 다음 부활한 이후에는 됐어요. Он понял, что им нужно бодрствовать, но нужно перед этим понять, почему бодрствовать. И он понял, что только после смерти его они могут понять это. 사도행전 1장 14절에 보면 그때는 되어지잖아요. 그들이 오로지 기도에 힘쓰고 시키지도 않았는데 하기 시작하잖아요. И вот тогда, когда после распятия, тогда ученики очень сильно молились, тогда они поняли действительно, что Иисус говорил им. 주님이 아마 끊임없이 기다려주셨다 이런 것을 알 수가 있는 거죠. И если по-другому перефразировать, даже когда Иисус 3 раза говорил, просыпайтесь, 3 раза говорил, что они не бодрствуйте, но Он знал и верил, что придет то время, когда они будут до конца молиться, до конца поймут. 그러니까 주님이 두 가지를 기다려주신 거예요. И Иисус ждет 2 пункта от нас. 주님과 함께. Это то, что вместе с Богом. 임마누엘에 대해서 그걸 깨워서 매일 누려야 됩니다. 구원의 은혜를 누려야 돼요. И также, что мы будем наслаждаться через спасение благословением Иммануила, что значит быть вместе с Богом. 시험에 들지 않도록 깨어 기도해야 되는 겁니다. И то, что мы в искушениях будем бодрствовать. 이건 주님이 우리에게
가장 간곡하게 부탁한 거예요. И это вот эти два пункта, которые Бог хочет, чтобы мы осознали. 이것을 우리가 오늘부터 응답받기를 주의 이름으로 축원합니다. И я желаю вам, чтобы вы сегодня поняли это и наслаждались этой тайной и бодрствовали. 자, 오늘 본문 말씀에서 우리가 반드시 발견해야 할 중요한 교훈이 있어요. И также в основном слове говорится о том, что уроки, которые необходимо извлечь нам из этого слова. 많은 기독교인들이 가장 쉽게 놓치고 있는 거예요. Вот многие христиане не знают важности молитвы и упускают очень легко. 기도의 중요성입니다. Упускают очень легко важность молитвы. 제자들은요, 예수님을 사랑했습니다. Ученики, они говорили, и Иисус знал, что они любят Его. 그러나 그 사랑하는 마음은 있었지만 기도하는 것에 대한 것은 힘이 없었어요. Но они не знали то, что хочет Иисус через них, и не знали, и не могли бодрствовать, и не могли быть в искушениях сильными. 그러니까 주님을 사랑하지 않는 게 아니에요. 사랑하는데 그 주님의 간곡한 부탁을 실천할 만한 힘은 없다. 이게 문제예요. То есть проблема не в том, что ученики не любили Иисуса, и поэтому они там спали и не выполняли Его просьбы, а именно проблема была в том, что у них не было духовных сил бодрствовать и молиться. 이게 새신자가 아니에요. 지금 새신자들한테 얘기하는 게 아니에요. 제자들이 그랬다는 거예요. И сейчас мы не говорим о других людях, мы говорим о учениках Иисуса. 제자들이요, 주님을 사랑한다고는 해요. 그런데 문제는 깨어 기도할 힘이 없다는 거예요. И получается, ученики всегда говорили, что любят Иисуса, их сердца всегда перед Иисусом, но у них не было сил понять слова Иисуса, не было сил молиться. 오늘날 기독교인들하고 굉장히 유사한 모습이라는 거예요. И сейчас, если посмотреть, у многих верующих практически одинаковый образ, как и с учениками Иисуса. 왜 그러냐? Почему? 복음이 나의 복음으로 체험되지 않아서 그런 거예요. Потому что Евангелие не стало моей сущностью. 복음이 나의 복음으로 완전히 체질돼야 돼요. Нужно, чтобы Евангелие стало моим Евангелием, стало моей сущностью. 정말 복음이 체질되어야 기도가 되어집니다. И вот получается, если Евангелие не станет моей сущностью, то молиться невозможно будет. 여러분, 그래, 이거 기도하면 되겠어. 이런 확신이 있어야 되거든요. И также у нас должна появиться такая уверенность, что молитва, мне нужна молитва, я должен молиться. 그게 바로 보호자의 축복입니다. И что это? Это первое благословение престола Божьего. 사람들은 땅의 것 가지고는 막 힘나고 그러거든요. 땅의 것 잘 돼 보세요. 힘나지. И вот когда мы смотрим, да, на землю и насколько, например, она сильная. 성도들도 그래요. 땅의 것 잘 되잖아요. 돈 좀 벌고 성공 좀 하고 그 힘나잖아요. И вот, например, когда мы смотрим на вот мирское, то что насколько мирское сильное, насколько эта земля сильная, верующие тоже искушаются и начинают, например, работать усердно. 그런데 영적인 것 가지고는 힘이 안 난단 말이에요. И вот физически вроде бы работают, сила есть, а духовного нету, духовной силы нету. 여러분 다윗은 시편 23편에서요. 압살롬한테 쫓겨다닐 때 이런 고백을 합니다. И Давид принес такое Богу такое исповедание. 여호와는 나의 목자시니 나는 부족함이 없다 이렇게. Что когда я в Боге, когда Бог со мной, нет ничего невозможного. 복음이 나의 복음이 된 거잖아요. И Евангелие должно стать моим Евангелием. 그러니까 지금 상당히 어려운 상황인데 나는 부족함이 없어, 힘들지가 않아 이런 얘기잖아요. И вот у нас должно так быть, что даже если мне сейчас тяжело, ну я не должен внутри чувствовать, что мне тяжело, потому что духовные силы и молитва всегда получается у меня. 그러면 이런 내 잔이 넘쳐난다. И тогда я не упускаю мое место, не упускаю важности. 내 인생이 생육하고 번성해. И моя жизнь, она успешная. 부족한 게 없어, 결핍된 게 없어. Почему? Потому что нету никаких недостатков, нету никаких неопределенностей. 그래야 기도라고 하는 것에 축복 속으로 들어가게 됩니다. Поэтому в молитве мы получаем благословение. 여러분, 기도가요, 뭐 막 안 돼 가지고 답답해서 그래서 하는 기도다. 그럼 기도의 출발부터가 잘못돼 있어요. И многие говорят, что нет сил молиться, потому что не получают ответа, и здесь вот есть неправильное. 기도는 하나님의 은혜를 확인하고 감사하는 시간입니다. Молитва это должно быть самым важным временем наслаждения и благодарения Бога. 스데반은 순교하는 순간에도 그는 감사하고 하나님을 찬양했잖아요. И самое важное и самое простое за то, что мы должны благодарить, за то, что мы стали детьми Божьими.
Божьими. 그러니까 기도가 막 행복한 시간인 거죠. Это самое счастливое время молитвы. 자, 이 말은 우리 보고 막 고통을 당해야 된다 이 말하는 게 아닙니다. Это не говорится о том, что мы должны страдать и молиться. 어떤 상황이든 상관없이 우리는 감사하고 행복할 수 있어야 된다. Но говорится о том, что как бы нам не было тяжело или хорошо, мы всегда должны с благодарностью приносить молитву. 나머지는 어떻게 될까요? И как посмотрим, что с 그건요 정말 другими. 그런 영적 상태가 나머지는 하나님이 은혜 가운데 되어질 수밖에 없는 거예요. Если посмотреть вокруг и на нашу жизнь, нашими силами мы что-то можем, но в основном только силой Бога, духовными силами мы можем преодолевать трудности. 우리가 자칫 잘못하면 막 육신의 것에 분주하다가 진짜 영적인 걸 놓치는 게 가장 큰 문제입니다. И вот самая большая проблема, то, что мы по плоти упускаем самое важное, по плоти теряем важность молитвы. 우리가 기도를 하지 못하게 되면 시험을 이겨낼 수가 없어요. И если мы не поймем важности молитвы, больше ничего не останется нам, как впадать в искушение и в трудности. 여러분 사람 때문에 일 때문에 문제 때문에 사건 때문에 이걸 이겨내지 못하고 무너지는 사람 너무 많거든요. И почему? Потому что трудности в жизни, да, могут прийти через людей, работу, окружающую среду, мы можем впасть в искушение. 제가 가끔씩 사람들을 만나보면요. 과거에 신앙생활을 해본 사람이 거의 대부분이더라고. И пастор часто встречается с людьми, которые вели давно как-то христианскую жизнь. 근데 그 중에서 신앙생활 안 하는 사람들이 압도적으로 많아요. И такие люди, очень много, которые вели неправильную христианскую жизнь. 그 사람들이 하는 말이 있어요. 다 시험 들었대요. И одно у них слово есть, мне трудно. 들어보면 다 이유가 있어요. И для этих слов есть всегда причина. 사람 때문에 무슨 일 때문에 어떤 사건 때문에 시험 들었다는 거 다 공통적으로 얘기를 해요. И поэтому они всегда говорят, что я вел когда христианскую жизнь, я искушался через людей, работу, через мысли других людей. 뭐 목사한테 실망했다, 장로한테 실망했다, 권사한테 실망했다. 다 사람에 대한 거 있고요. И такие люди всегда говорили, вот я из-за диакона вот так вот искусился, или за пастора искусился, или еще за кого-то из людей в церкви искусился. 일 때문에 시험 들은 경우 있어요. 뭐 사기당한 경우, 뭐 이런 경우도 있어요. И также есть те люди, которые говорят, вот я через работу меня обманули, и я вот впал в искушение. 근데 여기에 다 무너진 겁니다. И вот здесь вот после этого они все, получается, упустили и упали. 어저께 그 핵심 메시지 하는 중에 좀 꽤 새로운 거 들었죠? 뭐 소가 장로가 누구한테 사기당했다고 그런 얘기 하더라고요. И вот когда было слово, да, вчера, это важное ядровое слово, там было об одном, как бы, 어떤 사람이 мошенничестве. 소가 장로가 돈 좀 많은 줄 알고 이제 돈도 많죠. 그 사람이 원래 일본에서 그 화장품 회사를 하니까 그 사람을 또 누가 또 불신자하진 않은 것 같아요. 성도가 사기친 것 같아요. 이제 그 얘기를 하면서 이런 일이 있다 이런 얘기를 하시더라고요. И там такое слово было, рассказывали эту историю, что был человек, который занимался в какой-то космической большой вроде бы как бы компании и намеренно обманывал людей, кто в церкви 아마 돈 служил. 사기쳤을 것 같아요. 내 보니까. Ну, очень большие деньги, скорее всего, смошенничал этот человек на очень больших деньгах. 신앙생활하다 보면 이런 일이 일어날 수 있어요. 그럼 과연 소가 장로 그냥 모르겠지만 과연 지금 시험 들어가지고 교회 그만뒀을까요? 난 그렇지 않다고 봐요. И вот, например, многие люди через этого человека обманулись, искусились, и это не значит о том, что они должны бросать христианскую жизнь. Пастор так не думает. 정말 기도의 비밀을 가지면 이거 다 이겨낼 수 있어요. Если мы по-настоящему ухватимся и поймем важность молитвы, тогда мы сможем все преодолеть. 그래서 깨어 기도하라 이렇게 얘기하는 거예요. И Иисус говорил, бодрствуйте и молитесь. 그러니까 시험들 요인은 늘 있어요. Почему? Потому что всегда будут искушения, всегда будут препятствия. 그리고 그런 분명한 이유도 있어요. И для этого будут всегда какие-то причины. 근데 넘어서야 됩니다. Но не нужно искушаться. 이걸 이겨낼 수 있어야 돼요. Нужно стоять и думать, что я это могу преодолеть. 아니 오죽했으면 예수님도 지금 막 흔들렸으면 나 이거 죽고 싶지 않아요. 아니 오죽했으면 예수님도 그런 말을 다 했을까요? И вот даже если мы посмотрим на Иисуса, да, вот в этот скорбный день, он искусился немножко, да, когда сказал, я не хочу умирать, пронеси эту чашу мимо меня. 우리 같으면 이렇게 표현하겠죠. 나 교회 다니기 싫어요. 뭐 И мы тоже можем сказать, вот, я не хочу ходить в церковь. 나 너무 힘들어서 나 교회 안 나가고 싶어요. 뭐 이런 얘기 서로 표현할 수도 있겠죠. И мы можем говорить, ой, мне так тяжело, я не хочу ходить в церковь, тратить свое время. 그러나 이런 표현입니다.
아버지의 뜻이라면 그러나 저는 가야 되겠군요. 이렇게 하는 거죠. И как Иисус тогда просил пронести сию чашу мимо Него, но так, как хочет Бог, Он все сделает, мы тоже так же должны, мы люди, которые, может, не хотим ходить в церковь, но от того, что мы должны в этой проблеме все-таки сказать, ну, по воле Божьей я буду приносить служение. 자, 그래서 우리가 성도를 양육한다, 제자를 양육한다 할 때 그 결론이 뭘까요? И вот последний шаг в обучении ремнантов, в обучении учеников, что? 성경을 많이 알게 하는 게 아닙니다. Это не то, чтобы знать много писаний из Библии. 기도가 되어질 수 있는 사람이면 돼요. Это последний шаг в обучении людей, это правильная молитва. 여러분, 백문일답이란 말 하잖아요. И можно 100 раз, да, молиться? 100가지 문제가 와도 한 가지 언약으로 넘어설 수 있는 사람이면 된 거예요. И, например, 100 проблем придет, и я должен стать таким человеком, что даже в этих 100 проблемах, если я получу один ответ, я буду самым счастливым. 우리가 렘넌트 양육의 마무리는 뭘까요? И вот что последний шаг в обучении ремнанта, что такое? 많은 훈련 내용을 암기하는 걸까요? 아닙니다. Это не то, чтобы ремнанты знали какие-то определенные содержания каких-то посланий. 복음을 알고 복음을 누리는 기도가 되어질 때까지 하면 되는 거예요. Но последний шаг в обучении ремнанта, это чтобы они могли молиться и познать Евангелие и насладиться этим. 그러니까 목사인 저도요, 성도들이 어떤 성도가 가장 그 안도가 되냐면 기도가 되어지는 성도로 보면 안도가 되잖아요. И, например, прихожане, да, какие должны быть прихожане, те, которые молятся. 자, 그러면 실제적인 기도 응답을 받으려면 세 가지가 되어야 됩니다. И вот если мы получим реальные ответы на молитвы, если мы хотим получить реальный ответ на молитвы, нам необходимо сделать 3 вещи. 잘 들어보세요. Так, внимательно послушайте. 24할 수 있는 기도 제목이 있어야 합니다. Первое, это должна быть молитвенная тема, которой можно молиться 24 часа в сутки. 여러분이 개인적으로든 가정적으로든 교회적으로든 24할 수 있는 기도 제목이 있어야 돼요. Должна быть молитва, которой мы будем молиться и за личное, и за семейное, и за церковное. 한나는 개인적으로 보면요, 24 기도 제목이 있어요. 나시린 이게 있었어요. И должны быть темы для молитвы личные. 모세 같은 경우는요, 출애굽 이것이 가나안 이게 그의 24 기도 제목이에요. И, например, личные темы были Анны, это вот, чтобы сына в Назаре его послать. 히스기야 왕 같은 경우도 24 기도 제목이 있었던 거잖아요. И молитва царя Иезекии была за царство его. 라합은요, 가정에 대한 24 기도 제목이 있었어요. И у Раав была тема молитвы, которой она молилась 24 часа за свою семью. 에스더는 민족에 대한 24 기도 제목이 있었어요. И у Сфирь была молитва за народ, которой она молилась 24 часа в сутки. 바울은 세계복음화에 대한 24 기도 제목이 있었어요. И Павел, который молился о всемирной евангелизации 24 часа в сутки. 자, 그러면 우리는 어떤 기도가 있어야 되겠습니까? И теперь какая молитва должна быть у нас? 여러분의 개인적으로, 가정적으로, 교회적으로 24 기도 제목이 뭔가요? И вот в нашей жизни какие 3 молитвы должны быть у нас за семью, за церковь и личные? 여러분이 가정에서는요, 우리 가족을 볼 때, 야, 우리가 정말 전도 제자로서의 응답을 받아가자. 이러한 기도가 있어야 됩니다. И у нас должна быть молитва за нашу семью, чтобы мы могли проповедовать нашим семьям, чтобы наша семья держалась за завет. 그러니까 가족 복음화도 24가 돼야 돼요. Наша семья должна стать той семьей, которая будет в Евангелии 24 часа. 그 바울이 그 빌립보 감옥의 간수한테 준 24 기도 제목 있잖아요. 주 예수를 믿어라, 그리하면 너와 내 집이 구원 얻으리라. 가정 복음화에 대한 기도 제목을 준 거예요. И Павел тогда Филиппу, который был в тюрьме, писал о том, что нужно 24 часа молиться, чтобы быть в Боге и проповедовать о Боге. 난 브리스 아굴라는요, 내가 바울 같은 전도자의 보호자가 되겠다. 이게 24 기도 제목이죠. У Прискилы и Акилы была молитва 24 часа в сутки о том, чтобы стать служителями Бога, чтобы стать охранниками Бога. 우리 가정이 미션홈이 되는 전도하는 가정이 되게 이것도 24 기도 제목입니다. И если мы будем молиться о нашей семье, чтобы наша семья стала миссионерским домом 24 часа в сутки, это тоже хорошая молитва. 저는 여러분 자녀들에게 이 3가지 기도 제목을 한번 줘보세요. И дайте своим детям 3 молитвы.
세 가지 뜰을 놓고 주는 겁니다. Дайте 3 направления в молитве. 이 세 가지 뜰은 우리 교회의 기도 제목이기도 하지만 우리 개인적 기도 제목도 잡으면 돼요. И, возможно, если вам трудно молиться о церковных каких-то направлениях, то выделите свои 3 направления вашей семьи. 다민족 사역할 수 있는 언어에 대해서 통역자의 수준 또는 번역자의 수준까지 될 수 있도록 언약을 한번 잡아보세요. Например, о том, чтобы было направление ваших молитв, о том, чтобы стать служителем мультикультурного населения, чтобы стать передавающим слово на другом языке. 치유 사역할 수 있는 거기에 준비된 자격증을 가질 수 있는 그런 라이센스 갖는 그런 기도 제목도 가질 수 있겠죠. И также, что исцеление, да, чтобы мы могли в направлении исцеления быть и получить какие-то знания и какие-то сертификаты. 렘넌트 사역할 수 있는 그 전문적인 현장 응답을 가질 수 있도록 영적 서밋에 대한 언약을 잡을 수도 있겠죠. И, например, ремнанты, чтобы могли стать лучшими специалистами в определенных сферах и могли стать духовным саммитом. 여러분 자녀를 놓고요 24 기도해야 됩니다. И вот такие молитвы должны быть у нас 24 часа в сутки. 우리 교회 미래 중직자가 돼야 되겠다. 이것도 기도 제목이거든요. И есть такая молитва, чтобы я мог стать действительно служителем церкви. 여러분 자녀에 대한 기도 24가 없다면 사실 부모로서 아무것도 안 하고 있지 않은 거예요, 사실은. И если мы направим наших детей в этих 3 направлениях молитвы, тогда нам не нужно будет беспокоиться. 교회에 대한 24 기도가 없다. 그러면 중직자가 아닌 거예요, 사실은. И если мы, например, не молимся за церковь, у нас нету темы за церковь 24 часа в сутки, то мы как бы не служители церкви. 미래에 내가 중직자의 언약을 가져야 되겠다. 이 생각이 없다. 그러면 렘넌트로서 받을 응답이 사실 별로 없는 거예요. И если, например, у нас не будет в будущем о том, что мы хотим служить ради церкви, что мы хотим, чтобы мы могли положить свою жизнь ради церкви, то как бы не будет будущего. 24 할 수 있는 기도 제목을 찾는 날이 되길 주의는 축원합니다. И желаю вам, чтобы вы 24 часа в сутки могли создать тему и молиться. 이건 사실은요 뭐와 같은 거냐면 그릇을 준비하는 거예요. Это что говорится о чем? О том, чтобы мы могли вот, подготавливать наш сосуд внутренний. 아니 어부가 고기 잡으러 바다를 가면서 고기 잡아서 담을 그릇을 안 준비하고 간다. 냉동 창고 이런 거 안 준비하고 그 고기 잡아서 어떻게 하겠어요? 그럼 다 버려야 됩니까? Вот, например, если мы приготовили суп и не подготовили, например, хотим приготовить суп, а не подготовили какой-то именно посуду какую-то, чтобы приготовить, или приготовив, положить его в холодильник, то как мы будем его готовить или класть в холодильник? 24 기도는 내가 받을 응답의 그릇과 같은 거예요. И 24 часа в сутки молитва — это точно такой же прообраз этого сосуда. Мы должны подготовить сосуд через молитву. 두 번째는 어떤 경우에도 시험 들지 않는 기도의 힘을 가져야 됩니다. И второе — это о том, что мы должны через молитву не поддаваться искушениям ни при каких обстоятельствах. 사람 때문에 시험 들지 않아야 돼요. И вот очень часто люди получают искушения через людей. 열등감, 비교의식, 그다음 괴롭힘, 때로는 차별. 사람 때문에 시험 들지 말아야 돼요. Например, через людей могут получить искушения, такие как комплекс неважности, чувство сравнения, издевательство, дискриминация. 나는 어떤 그 사람이 그 얘기하더라고. 교회 가서 전도사가 자기를 이렇게 팼대. 참 그 전도사도 웃긴 사람. 그래서 교회 나가기 싫다는 거예요. И многие люди, ну есть такое смешное, что пастор говорит о том, что многие люди говорят: ой, я не хочу, меня вот дискриминируют проповедники в церкви. 내가 보니까 이 전도사가 분노 조절 장애가 있었나 봐. 그래가지고. И пастор говорит, ну, что, наверное, у этих проповедников есть какие-то духовные проблемы. 아니 그럴 수도 있거든요. 근데 그것 때문에 시험 들면 안 돼요. И, ну, это как бы все шутки, но на самом деле нам не нужно из-за людей и каких-то людских отношений обманываться. 그땐 경찰에 고발하고 나는 믿음을 지켜야 되는 겁니다. То есть то, что, например, происходит, мирским решается, а все-таки мы должны духовным не обманываться. 그러니까 맞으면서 다니라 이 말이 아니고 그런 일을 겪었다 하더라도 그때 믿음이 흔들리면 안 된다. Это о чем говорится? О том, что даже через какие-то такие трудности, даже если мы будем шататься, мы должны верою побеждать. 일 때문에 시험 들 수도 있어요. И также есть искушение, в которое мы впадаем через работу. 뭐 환경 때문에 시험 들 수 있어요. Например, от чувства превосходства. 갑자기 그 잘 살던 집이 갑자기 사업에 망했는데 그 아버님이 교회 장로님이란 말이야. 그러니까 믿으면 뭐해? 뭐 이렇게 시험 들 수도 있거든요.
그런 거 흔들리지 말고 내 언약 지켜야 됩니다. Например, если мы увидим, что верующий, какой-то верующий, например, хорошо зарабатывает и такой весь гордый из себя и плохо относится к людям, мы даже через это не должны обманываться. 근데 많은 기독교인들이요, 이 문제를 뛰어넘고 이 시험 요소를 뛰어넘을 수 있는 힘이 거의 없어요. Но у многих верующих в наше время нету сил, чтобы преодолевать вот такие вот искушения, которые приходят в их жизнь. 이 힘이 보좌의 힘으로부터 오는 줄로 믿습니다. Эта сила есть в престоле Божьем. 이 힘의 원천은 사실 하나님의 말씀에서 오는 거예요. И как эту силу взять? Только через Слово Божье. 그래서 에베소 6장 17절에 뭐냐면 성령의 검 곧 하나님의 말씀 이렇게 나오잖아요. И в Писании, в Ефесянам пишется о том, что через Слово Божье оно как живо и действенно. 히브리서 4장 12절에는요. 말씀은 살아있고 활력 있다 이렇게 나와요. И что меч духовный это Слово Божье. 말씀을 잡고 기도 속으로 들어가기를 주의 이름으로 축원합니다. Я хочу, желаю вам, чтобы вы через Слово Божье могли проходить все эти искушения. 그래서 하나님의 말씀을 언약으로 잡을 때만이 우리의 기도는 힘이 있어요. И также мы должны держаться Божьего Слова как завета и молиться. 사람 소리 듣고 여론 관심 가지면요 힘 빠져요. Если постоянно слушать людей или общественное мнение, сразу теряешь силы. 사람 말은 다 그럴듯합니다. 합리적이거든 논리적이에요. 그러나 힘을 빠져요. И людские слова, людские разговоры всегда так делают, чтобы мы теряли силы. 오늘 주님이 말씀하잖아요. 나의 원대로 마옵시고 아버지의 원대로 하옵소서. И как в сегодняшнем слове основном написано, что не моей волей, а волей Божьей. 아버지의 뜻을 붙잡고 승리하길 바랍니다. И я желаю вам, чтобы вы могли Божье Слово сделать своим железным началом. 데살로니가전서 2장 13절에 보니까 강단의 메시지는 하나님의 말씀이다 이렇게 나와요. И 1 Фессалоникийцам 2:13 написано о том, что если вы получите послание с кафедры через Слово Божье, 이 말씀을 여러분이 딱 언약으로 잡고 기도하기를 주의 이름으로 축원합니다. и помолитесь, оно обязательно сработает. 자, 말씀을 맺습니다. Подводим итог. 우리가 기도의 망대가 든든히 세워져야 돼요. Мы должны быть очень сильными в молитве. 이 기도의 망대는 나의 한계를 뛰어넘는 힘을 가지고 있습니다. Мы должны построить молитвенную башню, которая преодолевает ограничения. 예수님이 겟세마네 동산에서 기도할 때 제자들을 왜 데리고 갔겠어요? И вот когда пришло время ученикам серьезно помолиться и бросить вызов самим себе, Гефсимании, 이때가 기도하며 도전할 시간이었어요. И вот тогда, когда это было время именно, чтобы им бросить вызов самим себе и молиться. 이 이전에 제자들은요, 많은 기적도 받고, 많은 이적도 받고, 많은 것들을 보면서 사실은 와, 이거 뭐 신앙생활 너무 좋아 이렇게 했을 겁니다. И если бы они действительно ухватились бы за это и бросили вызов, и тогда бы они действительно насладились вкусом христианской жизни. 그러나 주님은 그것에서 머물러 말고 앞으로 올 문제, 위기, 환난을 뛰어넘을 수 있는 힘을 갖기를 원했어요. И вот когда они были с Иисусом, они вроде бы наслаждались, да, нахождением с Ним, но Иисус очень беспокоился именно, почему? Потому что после Его смерти бы приходили искушения, которые нужно было побеждать ученикам. 그래서 우리가 깨어 기도할 때 언제 이게 효과가 나느냐, 언제 이게 힘이 나느냐, 바로 문제가 왔을 때입니다. И вот, например, молитва, да, и сила молитвы, и важность молитвы, когда мы видим ответы, это когда приходят трудности. 그래서 시험에 들지 않도록 깨어 기도해라 이렇게 나와요. И в Писании говорится о том, что бодрствуйте всегда и не впадайте в искушение. 오늘 이후부터 본격적인 깨어 기도하는 응답이 있길 주님 축원합니다. И я хочу благословить вас, чтобы вы могли перед лицом трудностей бросать вызов и молиться. 이 기도가 되어지면요. 응답을 미리 보게 됩니다. И что значит, да, что взять молитву и важность молитвы, это чтобы в будущем мы могли не попадать в искушение и побеждать. 요셉처럼 문제가 왔을 때 해답이 보입니다. И вот как Иосиф, да, когда приходили какие-то возникали проблемы, решение уже было видно. 다윗처럼 아침, 낮, 저녁으로 집중하는 기도를 하고 있을 때
문제를 만났는데 그게 전혀 문제가 되지 않았어요. И вот Давид, да, он всегда молился и знал важность молитвы, поэтому, когда приходили какие-то кризисы в его жизнь, какие-то большие проблемы, он уже видел ответы. 여러분 우리가 운동하는 것은 지금 당장 때문이 아니고 훗날 내가 힘들 때를 위해서 하는 거거든요. 그러니까 지금부터 영적인 그 체질을 강화시켜야 돼요. И вот слушая слово, мы приобретаем определенные духовные силы. И если мы даже сейчас не видим ответа, мы в будущем перед проблемами увидим ответы. 오늘 아침에 제가 화장실에서 한번 이렇게 막 스트레칭을 막 한번 해봤거든요. 근데 여기저기가 다 아픈 거야. Вот сегодня утром перед служением пастор делал стретчинг перед зеркалом в туалете. 막 손도 돌려보고 막 해봤는데 막 아픈 거야. 그래서 내가 평소에 이런 걸 해야 되겠구나. 오늘 다시 한번 생각을 해봤어요. И вот сегодня пастор опять подумал, он когда делал вот эти зарядку, все тело болело, и он подумал, надо это постоянно делать. 그러니까 안 아플 때 우리가 생각 안 하거든요. 근데 운동은 안 아플 때 해야 되는 겁니다. И вот, когда что-то не болит, мы не думаем, да, об этом, но когда, вот, например, пастор начал заниматься спортом, ему начали немножко побаливать там руки, ноги. 그러니까 우리도 모르게 앉았다 일어나면 하는데 평상시에 자기를 준비시키지 않은 거잖아요. И вот, например, иногда бывает, вот вроде бы мы не чувствуем боль в нашем теле, а потом бывает резко сядем или резко встанем, и какие-то боли приходят, потому что мы не подготавливали наше тело. 그때를 앞두고 깨어 기도해야 됩니다. И вот также молитва. Сейчас нужно подготавливаться, чтобы тогда, когда пришли проблемы, могли победить. 그래서 이 3집 중에 지금부터 우리가 도전해야 돼요. И сейчас нам нужно бросить вызов именно в 3 тайнах концентрации в молитве. 아침에 일어나서도 또 낮에도 저녁에도 기도가 돼야 돼요. Какие эти 3 тайны концентрации? Это 3 раза в день молиться. 그래야 우리는 늘 승리할 수 있는 줄 믿습니다. И тогда мы сможем жить жизнью победы. 시험에 들지 않고 깨어 기도하라. 이게 주님의 마지막 부탁이에요. И последняя просьба была у Иисуса о том, чтобы они бодрствовали, молились и не впадали в искушение. 기도하겠습니다. Помолимся. 하나님 감사합니다. Господь, спасибо. 우리가 깨어 기도하여 시험에 들지 않도록 하나님 날마다 준비하는 신앙인이 되기를 원합니다. Я хочу, чтобы Бог дал нам именно осознание того, что только через молитву мы можем победить искушение. И я желаю, чтобы каждый из нас бодрствовал и не впадал в искушение. 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Во имя Иисуса Христа молился. Аминь.